Не, никогда такого не было. Не, было, конечно, я затянулся и фигню кладу, короче, сюда. И играю, короче. Он, блядь, сыграл, фраг опять затянулся, заебись. Я попал по одному, походу, это снайпер был. Ух ты! Вышел, к нам пошел слева. Я сам охренел. Сходу мне хрять, с другой стороны, Макс, справа. Перед тобой. Я вижу. Сука. Пидор, это снайпер, по-моему. Генерал, заскочи. Ох ты, снайпер на Б, снайпер на крыше. Заскочи, здесь вот чуть вверх. Здесь прям, вот он зашел. Еще один. Хорош, бросил. Я даже в него поверил, ебать. У меня ставить кого-нибудь. Опа, снайпер на Б, короче. Слышь, идите, ставьте 2 минуты, идите, ставьте бомбу. Все, я пошел ставить, разбирайся, снайпер. А, я не добегу, слышь, наверное. Ставь, ты, вот. Снайпер на крыше Б, короче. О, прямо на бомбе, смотрите сверху. Пока не разряжает. Да, спасибо, дали, блядь. Успели. На бомбе. Держись. Пич! Его в танке. Он на втором где-то. Спустился на бомбу. Смотри, по диагонали. Да сколько надо, ёп, нихуя. Я видел. Еще, блядь, попал нахуй. Он вообще мертвый, не? Да, он не мертвый. Не, меду умирает вообще или нет? Он где-то на втором ярусе. Пизда, ты видел? Да. 3 раза нахуй попал. Сейчас ты слева, это на голосование. Все важные. Да не, его отменят, фил один хуй. Быстрее все жмите. Он уже все отменили. Так вы, блин, тормозите немного, полчаса. Ай, пошел ты нахуй, блядь. Вверх. Слышь, они что-то не падают, у меня, может, патронов нет? О, перед тобой наверху перебежал. Прямо. Справа. Давай, больно нахуй. Второй тоже там же наверху. А, тут слева забежал. Я даже не буду со снайпером справляться. Не, нахуй. Ты там шарили сзади. Блин, ну там люди были, могли бы убить. Убили. У нас Кокс под тобой, прям под тобой, на улице, смотри. Так где он? Зашел. Я по шагам слышал, зашел второй. Пламя топает. Лумак. Хорош. Блять, ну вот он только нажал нахуй, и все, блядь, я упал, блядь. Пиздец. Блядь, хуйня нахуй, ебаный, блядь, узишки нахуй, такой бред, блядь. Так. Блядь, узишки точно, это полный бред. Я отомстил. Хорош, Фил. Бежит, видел, генерал. На центральный вход бежит, Вот, спасибо, дали. Ясно. Где инфа? Наверху. Я лево смотрю. Не какие-то. Пускай это Макс. Хорош. О, я двоих от бомбы убрал. Я бомбу вижу. Слева на втором, Макс. Слева на втором, да. Давай, еще оттуда судишки, блядь, пусть меня убил бы нахуй. Вообще хуел бы. Полчаса его убивал, весь Еще я стрелял. попал, слышь. Куда ты бежишь? Фрикс убежал, убить тебя хотел, слушай, прикинь. Там на третьем этаже меня кто-то завалился на стрелке, аккуратно. А с какой стороны? А я не знаю, Фил, я не увидел. Я на уже, А лестница. Фрикс где спускается? Это внизу был? Да. Ой, сверху у меня. Давай. А, не Ок, спасибо. Но я в него попал пиздец сколько. Там просто образование. Снайпер на крыше, а. А, был. На крыше. Здесь, надо мной стреляет. Еще один за бочками на Б, снайпер. Откуда? Слышал, у них снайперов не дохуяли, что я 3 насчитал, блядь. А, однострелка или что? Однострелка, да, и 2 снайпера. А, вот в чем, понятно, я понял. Пошел на Б. Снайпер, походу. Блядь, сука, ебаная. Крыша, вдоль, блядь, трассы, короче. Только на крыше. Вот, Мак, этот, блядь, Влад, смотри, у тебя где-то слева должен быть. Прямо здесь, нахуй. Трассе сдали. Вот, слышишь, это... О, это другой. Возле своей респы, убежал за... Блядь, не убежал, нахуй. А где тебя убили? Где убили-то? Внизу, генерал, прям под тобой, короче. Полчаса, ты думал сколько? Я видел, и я смотрел свои камеры, здесь видосы. Похеру вообще. О, под тобой, Кокс. На своей респе, короче, на своей респе. Ему не отойти, там же бегает. Спустился проебали бомбу, идите убивайте его. Он спустился вниз. Да, он внизу спустился. В тоннеле, набежал на Б, набежал. Смотри тоннель.
Он идет к Б, короче, но еще в тоннеле. Нет, он внизу под лестницей сидит, там же. И один под лестницей, один в тоннеле. Один в тоннеле, короче. Поднимает на Б. Сзади тебя один, блин. Вот меня, походу, точно так же кто-то был. Изи, нихуя себе изи. Проебывают и изи, блядь. Сейчас посмотрим, как изи будут ставить бомбу за 2 минуты, блядь. Когда длину не посмотрим. Я посмотрю длину. Ну, блядь, там, У меня ассаут, у меня ассаут. Я по длине ходил. Двое прошли. Трое. Братья ждали. Одного ебанул, блядь, как-то, блядь. Понял, смог на Б. Снайпер откуда сзади. Ой, не разряжался, он на Б, короче. Один. Они все на Б, нахуй, по-моему, ебанули. На А побежал, по первому Вот, этажу один. стреляли. Один на А зашел с нашей респы, короче. Хорош. Бля, тут снайпер нихуя себе-то. Да нет, как-то не пошли. Один на А, все еще. Не вижу, чтобы ходил, если только через тоннель. Он с нашей респы зашел. Ебать. Дишки, блядь, я охуею с них просто. Блядь, это пиздец, блядь. Дохуя бежит просто, дохуя. Да, нормально вообще. На крышу поднимись. Макс, себе поднялся. Спустился. Макс. Сзади, сзади. Блядь, я не убил его, ты видишь, ну? Пизда, сколько наебашил. Пиздец, просто, блядь. Одни уже на Б, двое уже ставят бомбу. Не, не на крышу, генерал. Один точно Да, ставит. на бомбе. Влад, посмотри, Влад, бомбу. Хорош. Я минирую, я скажу, если пойдет. Наши бегут, Фейкс пришел. Да, все, наши здесь. Все. Как так, блядь? А, это мне другой снял, нахуй. Нужно на Б как-то идти, нахуй, они... Из ангара, по-моему, ебашит. Да, один в ангаре был. И на Б еще двое, на Б еще двое. О, один зашел прямо в Б. На фриску заходит. Там генерал у нас под респон сейчас разрулит. Да-да-да, зашел на по верху, короче. Крыша А, зашел с нашей респы. Там Б убили. На Б я смотрю, скажу, если будет ставить. За дверью сидит. Зашел. Пользователь отключился. На Б снял. А где бомба, не? Не знаешь? На Б. На Б? Нет, нет, Я не знаю. на А бомба, на А. На, генерал, давай на А иди. Хуй там, ёпта, блядь, хрена. И... Разряжай. Хорош. А, ты значит на крышу пойду. Блядь, да ладно. Я тебя раню. Крыша Б есть. Хорош, Трикс. Посматривайте Б, там пизда сейчас будет на Б. Там Кокс один, Я по-моему. на Б, но не открыт мне. Тут на А сверху один. Еще на А? Да, да, на третьем. Там может по крыше. Да, Кокс, у тебя Кокс, у тебя в проходе. Бери первый ствол. Двое, у Кокса двое. Помогай, генерал. Фрикс, убейте нахуй в спину. Хорош. Хорош, Настя. Вот, блядь, видите, это пизда оперативно как получилось, ебать, пиздец. Они просто охуели, блядь. Я на Б пойду понизу по тоннелю, короче, заебали убивать нахуй нас. Сноповики, блядь. Смотри, сейчас на крыше Б будет уже. Блин, слева, да не, на респе сиди. Ой, в комнате еще Крис. Пошел на Б. Блин. Пизда, снайпер нахуй. Блядь, убил меня нахуй. Спрыгнул в тоннель. Здесь, На, он идет. два побежал. Блин. Бля, это генерал, Главное это генерал. держать. Вдоля один идет. Они вас обходят, это наши рисуем. Блядь, снизу, блядь, наверх не ебанул. Блин. Тут ты снайпер стреляет. Да все, я уебал снайпера. Там еще где-то бегал нахуй. Макс, где-то сзади. Блядь, не успел. Там перед тобой Так, еще один. был. На Б на крыше был. А, Возле на будки спускаться, короче. Возле нее меня убил. На лучше иди. Он на крыше. Он на крыше, на Б. Тихо. Если сзади увижу, скажу. Убери ствол оттуда. А, побежали. Так, двое надо. Не успеет, мне кажется, поставить. Не успеет, на. А, блядь. Ну, один уже должен был где-то было. Не, давайте тащить. Давай еще генерал. Да, пусть есть за дверью. Да ладно. За дверью там. Ты же стирай, попал, попал. Чеки лагерные. В центр ушел. В первом этаже бежит. Блядь, как у меня Короче, было.
Двое наши резко ебанули. Танки поднимут. Они вообще не умирают. А прям того перезаряжались. Вон, побежал. Двое. Блять, ну нахуй звонить сейчас, нахуй, ёбаный рот. Мать. Пиздец. Блять, Узи, Давай всегда сейчас они, вышли. Давай толпой Б брать. Они дорогу не смотрели тогда. Я сейчас выйду. Блять, Фил, меня хуярили по дороге сейчас, вот пиздец, они Слышь, я заебашили сейчас нас нахуй выйду, толпой. я сейчас выйду на длину, посмотрю. Давай на Б. Подождите, я сейчас посмотрю на длину. Я уже убежал. Один прошел на Б. Блять, снайпер, под нахуй это Б, блять, пизду. Бля, не умирает. А, добили. Ебись, нахуй. Обходит этот. Блять, тащите, мужики, нахуй. Он по лестнице правда спускается. Хорош, Влад. Давайте, вот здесь все. Рик за Все, дверью. ставьте, нахуй. У этого есть, у генерала на длине один. Походу уебал на крышу, слышь, Фрикс, жди у тебя. У Фрикса, да. Хорош. Как они убили? Влад, тяни время, Влад. О, вот тут в углу сядь. Хорош. Хорош. Хуя у нас счет пиздец уебищный, блять.